ребятки, привет на канале, <laughs> на канале Дальнобойщик Данек, честно уже забыл, как называется канал, ну, всем привет, и ты привет, Даф, Даф, да, взял себе Дафа, ну, водителей в мене в компании, ну, моя фирма лично, водителей мало, так приходится пока на таком ехать. Такой, привет. так вроде ничего, да, Прикольно, ладно. Все, погнали в салон, будем заводиться. Оп! А мы тут. Ладно, сейчас будем заводиться, запускать. Ну, запустился. Пробіг, ребят. Я вам не пока... А, так, не да, наверное. Ну, короче, 39 468. Ну, да, да. По пробіг. Автом... Автомат. А в мене хто, на, а у мене кто машина. А, ну білий дав, раз. Білый дав раз. І Renault. Renault. А, короче, білий один дав там є у мене. Білий на автоматі, Все Все. ця машина вже загружена. Щось там 2 тонны груза. Даже не дві тяжело, ну. вылез по накладным кирпич. Ой, блядь, какие-то не долбают, что. Извиняю это выражение. Кирпич дыры, доска. Идем в Санкт-Петербург. Доску возьмем. Обороты трохи подкинем. Сейчас будем выезжать уже. я готов блять блять это наверное недельку дома просто отдыхал я как отдыхал ну да машины свои там делают куры конечно двойка Ветер, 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 руки, да танька первый рейс. Ой, не. Так, там сейчас секунду. Блин, Вспомни уже. уже. то там песня, но а была ветер. Время 7. В 5 утра я приехал по китофью. клав шмотки. Именно. Тех, но ну, не помню, честно говоря, называется. Ч, твою мать? Извиняюсь. Полицай. Так тормоз, тма, да ви могли б тихо стали так Так, ладно, это йог назад Ветер ветер ветерки да Данька надо в рейс Хех. Летим На границу, на границу, на границу мы спешим. Ладно, погнали. И все. Я говорю, я, там секунды новый год. Короче, всем с бывшими праздниками, с прощающим новым годом. Я отметил и погнал в рейс уже. Ну, тогда я отметив, что я... Да то я тогда -то по месту тогда делал. Не так, чтобы ездил, но я по месту тогда был. Так что, ребят, такая вот история может быть. супер меня супер споисока. Но... вас что ты? Кстати, ну 21, я казал 20, а это наверное 21. По документам 21 800. Потом посмотрим. <реклама> Та прысым. Извиняюсь тебе телефон. Да, Все на утро так трошки теплее стало. Все парни на Турцию, ну а мы Санкт-Петербург парнем. Скива. Скива, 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 а это. Стать сука, вроде полный бака. А давайте вообще сколько топлива? датчикам не доверяю. Так что, ладно, ребят. Это Ладно, ребят, приедем на границу, уже поговорим. Ребят, сука, я тут а езжу такие спуск. Платежные, конечно. И вот уже, кстати, граница. Едем мы двумя машинами. Я и Женя. Две машины. Я на синем бапью, а он робить меня, но едет как вам сказать, на бразильском дав его, у меня там ТикТоки тиктоке ютуб таки дав с рейфом белым кроновским, кто знает, тот поймет, даже кто знает, тот поймет, ну у меня рейф только один зволь вы там, все, ну, водителя, ну такие трубы, машины пока просто на нема водителей, буду меня интересоваться делать? все ребят зашибись прошли мы границу да надо сбавить моему на меня штрафануть точно уже здесь прошли границу едем по беларуси по беларуси да и я хер знаю наверное а, блять тут и не мало ехать потом да тут есть стране. так что херевно. Сука, дай, дай, сука, встрять, раз. Спасибо, товарищка. Так, все, можно ехать уже все, спокойно. Так, начали. А здесь уже... А здесь уже ставим чайка, бахаем. Я не знаю, где уже здесь. Под вечером, так, во время. Десять. Надо пока ехать, пока и время. А там, ребят, посмотрим. позвонили мне не знаю, хорошая новость, погана. Укрепили, ну как укрепила мені, то груз, ну, не знаю, як... Короче, як я как... Короче, как я доеду, как я растентуюся, я не знаю. Подивимся. Евро у меня 500 евро есть. Что там как раз сейчас, если там простой мы... Ну да, как раз сейчас на стояночку там То все. И зашибись. Так що, ребят, поехали. Не, даф прикольный, даф. DAF... Дафф, сука, мощный. Не знаю, даф, блин, сік, я на машинах этих наезд, заполняет то на Мерси, то на скане, ну. Даф он и будет, даф. Пока на цьому дафей поробимо, а там уже... Ну вроде... Ну да, на тмдафе поробум, но у меня все вроде заняты. Тому... а там уже еще пару рейсиков надо же подзаработать. про а фирма то ем они. Ну надо подзаработать. Ладно, погнали. И ключи все вам показать эти красоты. Красоту. Поля. По полям, по полям. Синий трактор едет к нам. У него в кабине Даня. Садитесь, мы. Коли я вже доїду. Ну їхати показує 660 км і показує, що я в 12 часов буду. Ну я вообще хорандший, щоб вам, типа показати. Буде воно, не буде так. Зависит... Ну зависит вообще від мене. Ну, я хотів чаю попити, але ну, я щось чувствую ніякого чай не буде. Ладно. Ось ну, тут я думав чай. Ну. Извиняйтесь. Бочки грузятся, наверное. Ну, извиняйте, уже ехать надо. Уже треба ехать, уже надо работать. Пока я работа. Кстати, идем, я же брал загрузку, мы брали и доску с Киева на Санкт-Петербург за тысячу а за 850 долларов я, может, и не спорю, мало, да мало, конечно, мало. Ну, я уже с этим ничего не поделаю. Да вообще ставьте, что все упали после Нового года, блядь, стоять. Я вообще стоял и он дома, 30 дней просто стоял и дома почти. Ну, по месту я не спорю, по месту... Ми... Колодки, прости, там колодка пизда. Колодки, простят. Вот я нет. Да-да. <тых> Ладно, ребят, будем ехать. Будем стараться. Бля, если я сейчас с этими светофорами изгибусь. Все, я поехал так ребят еду и вот только что только что 40 тысяч я уже прошел машина надо уже на ТО ехать когда ТО я не знаю ладно посмотрим ну кстати уже осталось мне 56 км мы едем пока ну, время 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 два долгий мне что до границы надо доехать Блин. Ладно. Посмотрим. Так, ребят, подъезжаю вот. Уже випуск проезжаю, вот танк стоит. Т-34-85. Фух, пару км осталось. 344 км. Ой, в принципе, недалеко, но обидно. Я то приеду, может, даже и по утру, но обидно, что расцентоваться уже буду полночь. Я что сомневаюсь, что надо сегодня выкрутить. Может, там переночую. Ладно, посмотрим, короче, ребят, поехали. В принципе, вот и не так спаса что, далеко, но оно и далеко. Заправка. Ой, у ну, меня пока топливо е, ладно, поехали. Опа. Там уже Беларусь Россия. Ну, в принципе... Я челчу. Ой! хоть размяться надо будет встать сейчас здесь мы уже того, что будем ехать уже там, где там что 200 км осталось потому что сейчас надо ехать на выгрузку бо у нас завтра в 5 утра уже загрузка 5 утра уже загрузка что, что я и лечу а загрузочка вы а вы потом уже узнаете куда ну, место, кстати, таки непоганое будет у там. Такой вроде маршрут тоже будет цикавый. О, уже все уже едем. Ну, Блин, это поставить с этими хвостами. пусть. А я... Так, сейчас, ладно, ребят, пройдем границу, потом уже покажу вам. А, ребят, темно уже время. Блин, Дэвид, что так темное, я не знаю, он трошки такого где не выглядит, а так, так экран. Грязный, ну, извиняюсь. Ну, уже не покажу ну что я уже сделаю. Сейчас нам заправочка ставим. А не знаю, что там, наверное. Сейчас на наверное, переночу, потому что уже сегодня мы меня хер кто выгрузит. А там, где я буду выгружаться, рядом буду загружаться. Так что, блядь, ладно. Сейчас встанем, переночуем и поедем. А, ладно, поехали. А я сейчас, наверное... Ладно, пока поехали, потому что... Если что, уже на территории даны сейчас заедет, Там вообще вынужден рядом. Сейчас он уже стоянка встанет, там, там пора еду утречку. Там километров десять Ну, не рядом, но 10. Я же не кажу, что рядом. Правильно. А так, прикольно, все нормально. Пять тут рады себе. Опа, у нее отель. Ты, блин, куда туда что-то? Сейчас подожду пришли сказали куда вставать так ребят отъехал сказали стать постоянка хули пуста вставай куда хочешь сейчас вот так вот красивый покрасивенько мне постараюсь встать ладно ребят будем уже прощаться с вами с вами был дальнобойщик Фух, Ю -мо, -ю, я так последний раз ездил без остановок. Трухи устал. Буду ложиться спать. Сейчас помолоте трухи. Ну а с вами был Дальнобойщик Данек. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока.